Друзья, всем огромный привет, меня зовут Фил, это канал Честный Влог. Сегодня мы делаем интересное сравнение, потому что у нас два топа. Это Poco X4 GT, звук прямо сейчас идет с него, а также Nothing Phone 1, звук прямо сейчас идет с него. Сегодня мы посмотрим, на что способны камеры этих смартфонов. Я сейчас снимаю на фронтальную камеру. Эти смартфоны являются в какой-то степени топами за свои деньги. Ну, по Poco все понятно, этот смартфон очень давно ждали, а про Nothing, в принципе, очень много говорят. Давайте посмотрим, на что они способны ночью, днем, портретики, ночные режимы, все как вы любите. Меня зовут Фил, это канал Честный Влог. Погнали! Сразу хочу сказать, что оба эти смартфона купить можно у моих друзей компании Цифрус. Я внизу оставляю ссылку, переходите, посмотрите. Nothing Phone, конечно же, периодически пропадает из продажи, так что изучайте. Ну а если вы хотите классные цены на Алиэкспрессе, то я вам рекомендую телеграм-канал моего товарища «Пользы нет». Я внизу оставляю ссылку, переходите, посмотрите. Если хотите приобретать крутые телефоны по самым хорошим ценам, на канале «Пользы нет» ежедневно уходит примерно по 10 различных постов с самыми актуальными предложениями. Так что welcome, ссылка внизу. Ну, давайте начнем с фронтальной камеры. И первое, что у нас разная цветопередача, я такой серенький немножко на Nothing Phone и немножко розоватый на Poco. Также я обращаю ваше внимание на то, что у нас оба смартфона тяжело выдают задний, когда у нас есть передний план, то есть и передний, и задний план, видите, у нас небо пропадает. Хотя вот сейчас, видите, небольшое небо появляется на Nothing Phone. Но, честно говоря, вот это серое лицо, я думаю, что многих расстроит, потому что на Poco лицо более правильное. Вот. И еще мне не очень нравится та стабилизация, которая есть на Nothing Phone. Посмотрите, немножко задний план, видите, дергается, а на Poco такого нет. А вот сейчас, да, смотрите, лицо озаряется красивым закатом и цвет правильный, да, на Poco, а не очень правильный цвет серенький на Nothing Phone. Что думаете по поводу съемки? Пишите в комментариях и давайте двигаться дальше. Ну что, друзья, давайте начинать наше сравнение. Это Full HD 30 кадров в секунду, максимально простые условия. Днем светит хорошо солнце, однако уже прямо сейчас заметно, что картинка на Poco, она чуть-чуть более яркая, она чуть-чуть более контрастная и она чуть-чуть более светлая. Плюс у нас облака, мы можем смотреть, насколько хватает динамического диапазона, чтобы показывать и светлые, и темные стороны. Ну, в принципе, мне вот больше нравится, конечно, картинка, которая чуть более посветлее на Poco. И мне еще не очень нравится, что есть такие небольшие подергивания на Nothing Phone. В целом, пока мы идем, вы смотрите стабилизацию. По большому счету, стабилизация работает хорошо. Интересно будет посмотреть, как смартфоны отработают в 4К. Я, вы знаете, только вижу небольшой такой эффект жаления на Poco. Потому что на Poco у нас нет оптической стабилизации. У нас есть оптическая стабилизация на Nothing Phone, а на Poco ее нету. И из-за этого появляется вот этот небольшой эффект желе. Если вы обратите внимание на как раз картинку, то вы увидите, что при шагах все немножечко так подергивается. А здесь уже все гораздо сложнее, потому что, во-первых, это 4К. 30 кадров в секунду, 60 они не умеют снимать. Во-вторых, это закат. Очень сложные условия. Вы видите, что у нас все трясется, потому что стабилизация работает плохо на Poco. Но на Nothing Phone, посмотрите, нет такой тряски, нет, все хорошо. И тут что важно понимать. На Poco, видите, машина черного цвета. На самом деле она темно-синяя. И засвет, посмотрите, на солнце, он более явный. А на Nothing Phone, посмотрите, картинка более четкая. Картинка более плавная, вот так все не трясется страшно, как на Pocophone. И машина темно-синяя, что очень хорошо. И, кстати, засвета такого, какой есть на Poco, нету. То есть солнце не так сильно засвечено. Соответственно, когда вы будете снимать закаты или вот такие яркие условия, вам будет хорошо. Это у нас уже ночная съемка. Машина, кстати, белая. И она белая на Poco, а на Nothing Phone она такая желтоватая. Что, наверное, не очень хорошо. Это Full HD 30 кадров в секунду. Смотрим опять же на детализацию. Смотрим на засветы. Смотрите на яркие объекты. И обращайте внимание на то, как засвечены стены. Вот сейчас можно посмотреть на гостиницу Astoria. Посмотрите, на колоннах есть светильники. И они на Poco засвечивают зоны, то есть выгорают. А на Nothing Phone нет, все хорошо. Вы сейчас видите, прямо по центру светильники. Они полностью засвечивают все на Poco. И смотрим на здание правительства, здание мэрии. Оно мне больше нравится на Ничифоне. Смотрим на детализацию. Детализация земли. О, посмотрите, какая прикольная земля на Nothing Phone. И достаточно слабенькая детализация земли на Poco.
Ну и трава, и вот само дерево. Да, мне нравится, как выглядит все на Nothing фоне. То есть он, ну, посмотрите, вот на землю сейчас. На Poco все слилось воедино, и деталей никаких нет. А Nothing фон отлично показывает, что у нас на земле находится. Это хорошо. Смотрим на Исаакиевский собор. Он чуть более такой контрастный и явный, и яркий на Poco. И картинка более светлая на Nothing фоне. За счет того, что она более светлая, мы видим, например, облака, которые, в принципе, больше скрыты на Poco. Говорить, что лучше или хуже, но, наверное, Nothing фон немножко вытягивает картинку, видите, потому что у нас все тени стали немножко серыми. Вот сейчас это хорошо заметно. То есть, с одной стороны, мы видим фактуру дерева, мы видим листву, это все хорошо, но с другой стороны, наверное, поднимается ISO, за счет этого у нас увеличивается светочувствительность. А Poco показывает такую более натуральную картинку, то есть было действительно темно. Но то, что телефон может вытянуть, это хорошо. Ну, тут кому что больше нравится. В принципе, есть небольшие засветы на Исаакиевском соборе на Nothing фоне. Посмотрите, насколько более цветная картинка на Nothing фоне по сравнению с Poco. И Poco именно не дотягивает по цветам. То есть, все-таки листва у нас достаточно зеленая. Ой, и небо сейчас, посмотрите, какое хорошее было. На Nothing фоне у нас не засвечиваются облака, я вам, помните, об этом говорил, а на Poco, посмотрите, у нас засвечиваются, выгорают облака, то есть не хватает динамического диапазона, чтобы полностью показать и передний объект, и задний объект. Так что в этом смысле Poco проигрывает Nothing фону. Ну и сейчас видно, что засвечиваются облака. Ну и, конечно, мы не можем обойти сверхширокоугольную камеру, она есть на обоих смартфонах. Ну что, сразу заметно, что гораздо более яркая картинка у нас на Nothing фоне. И, мне кажется, трава поприкольнее выглядит, а на Poco много шумов. И смотрим еще на облака, засветы, да? Причем, кстати, засветов меньше на Poco. Лучше был закат. Но вот сейчас на зданиях видны шумы. Это я говорю про Pocophone. Также можете обратить внимание на стабилизацию. Она примерно одинаковая. Но вот трава вообще очень плохо видна на Poco и гораздо лучше видна на Nothing фоне. Вот такая ситуация со сверхширокоугольной камерой. Она мне больше нравится на Nothing фоне. А вот, друзья, интересный сценарий, в котором Pocophone очень сильно начинает проигрывать Nothing фону. Смотрите, на Nothing фон у нас нет никаких засветов. Ну, практически нет, да, сейчас они появились. На Poco прям вот эти яркие объекты. Это красивая церковь, она засвечена. Видите, весь фасад выгоревший. То есть на Poco у нас очень много белых таких мест, в которых должны быть цвета. Nothing фон тоже не лучшим образом отрабатывает, и вот там, где подсветка, тоже все ушло в белое, но Poco вообще очень слабенько. Я вам потом еще покажу, как здесь фотографии получаются на Poco и на Nothing. Ну и давайте еще немножко посмотрим, как работает фронтальная камера. Как-то мне не очень детализация нравится на Poco, но при этом мне нравится, как выглядит Исаакиевский собор, без засветов. На Nothing фоне мне нравится, как выглядит лицо, у него больше деталей, но при этом сзади у нас засвет. Видите, купол засвечен и так далее. Что из этого лучше, а что хуже, честно говоря, не знаю. Наверное, все-таки, чтобы картинка была более полноценной, то лучше как на Poco. В общем, друзья, вот такие видеовозможности. В целом, наверное, мне побольше понравился, как снимает Nothing фон, как в темноте он снимает, и ширик мне больше понравился, но при этом Poco тоже себя показал хорошо, и в дневной съемке он давал более яркую картинку. Помните, на набережной вот сейчас была вечерняя съемка на фронтальную камеру, она тоже была интересной. Но это видео. Что вы думаете по поводу видеовозможностей, напишите в комментариях, а мы с вами переходим к фото. Ну что, вот они, наши замечательные фотографии. Ого, посмотрите, как Xiaomi подсветила. Да, на самом деле, конечно, фотография не была такой. На Nothing она очень бледная, а на Xiaomi она очень подкрученная. Но, как всегда, помните, да, если хотите убрать подкрутку, просто отключайте искусственный интеллект, и тогда фотография будет менее подкрученной. Хотя, если вот так смотреть издалека и, грубо говоря, какую фотку выложить в Инстаграме, то понятное дело, что вот эта яркая фотография для Инстаграма больше подходит. Делаем ту же фотографию на широкоугольную камеру. Так, здесь у нас на Nothing есть какое-то движение. Я вам эту фотографию оставляю, чтобы вы видели, да, что сделана фотка в движении. У нас будут еще другие фотографии с широким углом, поэтому мы сможем сравнить. Пока по деталям непонятно. Хотя мне кажется, что детали чуть побольше на Nothing все равно. Фотографии с увеличением в 2 раза, но вот опять, да, Xiaomi, смотрите, как агрессивно добавляет цветов. И я бы сказал, что Xiaomi-то добавляет цветов, а Nothing слишком уж их прибирает. Сложно сказать, на что здесь надо обратить внимание, потому что фотографии не самого лучшего качества, но, наверное, Xiaomi справилась получше. Вот тут у нас засветы какие-то, а на Xiaomi их нету. Хотя, может быть, на воде и больше деталей на Nothing. Непонятно пока.
Ну вот достаточно простая фотография. Опять Xiaomi чуть более такая яркая становится, более светлая. Надпись ковры, не засвечена, все хорошо. Давайте посмотрим на детали. И они тоже очень близки. Вот эта зона у нас не засвечена, а на Xiaomi она более засвеченная. Но в целом фотографии достаточно рядом находятся. Хотя по деталям, наверное, мне больше нравится Nothing. И вот тут засветов нету, а на Xiaomi есть засветы. Следующая фотография. Ага, смотрите, какая она желтая. Вот это вот увеличение цветности в итоге выливается в такие желтые фотографии. На самом деле Nothing тоже не сильно правдив. Я бы сказал, даже больше. Он не правдив. Просто здесь уж на Xiaomi слишком желтая. А на Nothing слишком не желтая картинка. И это тоже неправда, потому что вот это здание мэрии, которое находится сзади, оно как раз таки цвета вот такого, как на Poco. И еще посмотрите, HDR получше сработал на Poco. Это фотография в ночном режиме. Вы посмотрите, как сделаны хорошо фонари. Они светятся, и внутрь можно заглянуть. На Nothing такое не получается. Пока у нас, наверное, по яркости и по классности идет впереди Xiaomi, хотя вот детали, например, ну вот смотрим, да, на эту плитку. Вот на Nothing у нас есть детали, а на Poco нету. Тоже интересно. Дальше давайте исследовать Питер. Здесь мне Xiaomi больше нравится. Чуть более такая желтоватая и более позитивная получается картинка. И вот если посмотреть здесь наверх, то, наверное, ну, чуть, в общем, мне вот эта более желтая картинка нравится. Если где-то желтая как будто бы лишняя, то здесь как будто бы больше она помогает прочувствовать это здание. Ну, это мое мнение. По деталям очень близко. Посмотрите, вот здесь, если взглянуть на эту плитку, то она примерно такая же, как и на Xiaomi. Но вот здесь в тенях, посмотрите, Poco нам показывает деревья, а Nothing не очень показывает. Хотя глазом что-то было видно. Ну, вообще, да, все-таки по деталям поинтереснее получился. Вот тут хорошо заметно, да, чуть побольше обработка на Poco. Еще одна фотография, достаточно сложные условия. Это, естественно, ночной режим. И здесь у Nothing получается картинка получше. Смотрите, у нас здесь деталей нету, а на Nothing вот у нас есть дерево и все остальное. На Poco все немножко съедено. Хотя издалека фотографии достаточно близки. Единственное, знаете, что меня смущает? Смотрите, обработка фонариков, она очень странно выглядит на Poco, как будто бы есть какой-то кружочек вокруг каждого фонарика. Вот давайте я поближе вам сделаю. Немножко странно, как бусинки какие-то. То есть, ну, в реальности фонари вот так вот выглядят, но Poco как-то слишком их обрабатывает, что-то придумывает, и из-за этого получается вот такая какая-то странная конструкция, что фонарь выглядит, ну, вот так. Еще одна фотография на широкоугольную камеру. Да, что-то Poco с шириком совсем слабо. Очень мало деталей, это ночной режим. Очень-очень мало деталей. Вообще очень-очень мало деталей. Гостиница Астория. Опять Poco делает все немножко более желтым, чем есть на самом деле. Но вот на что я обращаю внимание, это вот здесь наверху у нас засветы на Nothing, а на Poco их нету. Видите, вот эти зоны, они засвечены на Nothing, а на Poco их нету. При том, что может быть даже на Nothing чуть побольше деталей вот здесь заметно, да? Ну, может быть, я дернулся на Poco или еще что-то. То есть, грубо говоря, стабилизировать картинку проще, чем сделать так, чтобы не было вот этих засветов. Хотя по деталям, опять же, да, ну я же сказал, вот побольше деталей на Nothing. Еще одна фотография сделана в ночном режиме. Как-то очень странно она получилась на Poco. Крайне странная вообще по деталям и по всему. И Nothing здесь сделал более такое правильно. Хотя, на самом деле, вот если посмотреть на эти листья, вот, ну, как бы вопросов к листьям вот этим нету особенно. Но в целом фотография выглядит очень нарисованной, да, вот эти стволы деревьев, то, как выглядит у нас нижняя часть фотографии. Да, очень много намалеванности. И вот еще одна фотография, опять же, она более цветная на Poco. Ну и опять же есть вот эта вот намалеванность, из-за которой у нас и какое-то движение есть в кадре, и вот обработка ярких объектов остается, вот эти кругляшки вокруг светлого объекта. Ну, в общем, на Poco получаются более цветные и яркие фотографии, но не всегда четкие. Следующая фотография, и здесь, кстати, посмотрите, как Poco слабо отработал. Ну, вообще, видите, какой красивый, сбалансированный снимок на Nothing, и какой слабый снимок на Poco. Закат не отработан, у нас вот тут все засвечено, на Nothing как раз таки хорошо, темная очень картинка на Poco. При том, что по деталям-то в целом неплохо, картинки примерно одинаковые, может быть даже Poco в чем-то интереснее, но очень темная картинка, и вот засветы, они расстраивают. А на Nothing еще есть какие-то дополнительные шумы, вот тут у нас есть, да, а на Poco их нету. Вообще закат всегда очень сложно фотографировать, и если только что у нас на Nothing не было засветов, то теперь у нас более пресная картинка на Nothing, на Poco у нас, опять же, более явные цвета, но при этом детали вообще тут у нас никакущие, просто никакущие, смотрите, да, у нас Nothing уже выиграл по деталям не один раз, и вот здесь трава, конечно,
Да, прикольно. При том, что не сказать, что на фотографии есть, грубо говоря, шевеленка, потому что вот здесь вот эти все объекты, они четкие, и никакого смаза нет. Это вот именно трава так выглядит. Еще одна фотография на основную камеру. Опять смотрим на траву. Ведь какая-то беда прямо с травой вообще. То есть на Nothing у нас есть детали. При этом на Nothing у нас вот эти зоны засвечены. На Poco они правильно сделаны. А, соответственно, общая детализация кадра, она какая-то бедовая. Эта фотография сделана на сверхширик. И тут опять на Poco беда с травой вообще невероятно. То есть разница в шириках колоссальная. Я имею в виду по детализации. Но при этом на Nothing опять есть какой-то смаз. Вот видите, сдвиг какой-то. Я напомню, у нас ведь есть оптическая стабилизация. Она должна вот эти вопросы решать, но что-то не решает. Еще одна фотография. Опять более яркая подкрашенная картинка на Poco. И здесь по деталям в целом достаточно близко. Даже трава не такая плохая, как раньше была. Но все равно трава лучше получается на Nothing. Такая более натуральная. А вот здесь она уже начинает разваливаться. Видите, на Poco. Ну, то же самое, соответственно, с иголочками, со всеми делами. Еще одна фотография. Опять, да, видите, яркая, сочная картинка, но перекрашенная. На Poco более правдивая картинка на Nothing. И опять детали куда-то немножко пропали, вся эта кирпичная кладка размазалась. На Nothing в этом смысле получше. И видите, разница в плитке. Смотрите, на Nothing ты прямо видишь плитку, видно, как есть зазоры, есть какой-то рельеф. На Poco плитка совершенно по-другому выглядит. Да, у нас здесь есть какой-то объект, да, который освещает, видимо, фары автомобиля. Но вот тут, если посмотреть, да, ну совершенно по-другому выглядит. Вообще по-другому. Так что фары фарами, конечно, они здесь играют какую-то роль, но все равно не хватает деталей на Poco. Не хватает. И фотография на сверхширик. Ну, сверхширик мы уже поняли, очень слабый на Poco. Крайне слабый вообще. Ни деталей, ничего. Только цвет есть. Цвет. А так все очень-очень размазано, очень нечетко. Еще один объект, который я вам показываю. Вообще этот собор белый, но на обеих камерах становится желтоватым, на Poco более желтым, потому что он добавляет цветов, на Nothing чуть получше. Ну, вы помните, как в видео это отображалось, так вот выглядит фотография. Если эту фотку сделать на ширик, ну, да, на Poco. Короче, смотрите, да, ширик, как работает на Poco. Ужас, ну, ужас. Больше ничего не скажешь. Немножко посмотрим портретиков. Это Алена, Радио Рекорд. Вот из-за того, что Poco все подкручивает, у нас, конечно, лицо получается вот такое, как бы красноватое, не очень красиво, да. На Nothing получше. Ну, и если посмотреть на волосы, например, то они тоже лучше получились на Nothing. Это у нас портретный режим. Еще одна фотография Алены. Но, опять же, вот на Nothing она получается более натуральная, да. Ну вот значительно натуральнее, чем на Poco. Poco что-то как-то по деталям не очень. Грустновато. Еще одна фотография. Она достаточно простая, потому что мы фотографируем все у окна. Здесь достаточное количество света, чтобы фотография получилась хорошей. Ну и в целом, наверное, вот когда света много, детализация на Poco окей. Как только света немножко не хватает, все, у нас детализация начинает падать. Вот эта фотография вполне себе хорошо получилась. Я даже не могу сказать, где лучше, потому что она просто получилась немножко по-разному. И Алена по-разному смотрит. И на Nothing Алена смотрит немножко так вдаль с надеждой, а на Poco Алена смотрит немножко вниз и как будто бы с грустинкой. А вот здесь уже Nothing достаточно сильно включил и режим HDR, поэтому у нас и лицо вот такое получилось немножко красноватое, и при этом сзади у нас видна улица. Pocophone не стал этого делать и не стал так делать, такой сделать агрессивный режим, поэтому у нас больше теней на лице, кому что больше нравится, и сзади все засвечено. И эта фотка, кстати, получилась лучше, наверное, на Poco. Ну, по деталям уж точно. Но вообще, как-то мне не очень нравится, как получаются лица на Poco. Как-то очень много обработки и вообще как-то не очень. Вот на Nothing приятная фотография получилась. Все хорошо. Кстати, спрашивали, можно ли где-то еще посмотреть Алену. Я внизу оставляю Инстаграм. Переходите, посмотрите. Вообще у нас Алена работает на Радио Рекорд. Мы с ней утреннее шоу сейчас ведем. Она новости читает в середине часа. Так что слушайте Алену в эфире. Крайне редко, кстати, когда можно встретить в фотосравнениях фотографии со вспышкой. Ну, так как вспышка не зря все-таки есть на телефоне, поэтому я предлагаю посмотреть на результат. Наверное, на Nothing он получился получше, хотя очень серенький, но по деталям точно. Poco по деталям немножко развалился, зато цвет кожи, губ, все остальное нормальное. На Nothing все очень серое и такое немножко трупноватого вида. Ну и вообще, на Nothing такая фотография более серая, урбанистическая. Фотография на улице. Вот у нас засветы наверху на Poco, напротив яркого солнца. Фотография вышла чуть послабее и по деталям. Кстати, вы видите, здесь съедены детали, а на Nothing они есть. Поэтому Nothing здесь делает фотографию получше.
Да? Ну, вообще, в принципе, да, мы, наверное, поняли, что Nothing людей уж точно фотографирует получше. Джинсы прикольнее выглядят, все очень прикольно. Еще одна фотография, и Poco опять не справился с HDR. В портретном режиме у нас, смотрите, вот здесь все засвечено. Nothing тоже немножечко засветил, но на Poco прям очень сильно. Небо тоже засвечено, на Nothing небо не засвечено. Ну и по деталям тоже. Да, детали опять же больше на Nothing. Не чифон. Ну и несколько красивых дневных фотографий. Опять у нас разное все по цветам. Я бы сказал, что Nothing тут слишком как-то все приглушает. Картинка была все-таки более позитивная, а он такой немножко зеленоватый. Poco, наоборот, уходит такие оранжевые цвета. Если смотреть на деревья, то на Poco, наверное, чуть меньше деталей. Вот обратите внимание, да, как дерево выглядит на Poco и как оно выглядит на Nothing. Ну, Nothing получше, да. Это фотография на сверхширик, но вы помните, да, сверхширик имеет ужасную детализацию, и здесь вот по листве это более чем заметно, просто каша, как каша, по-другому не скажешь. Но зато засветы лучше отработаны, чем на Nothing. Еще одна фоточка, опять же, более такая vibrant на покафоне, более сдержанная фотография на Nothing. По цветам все по-разному. Ну, вы поняли, да, у нас один чуть делает более холодные, менее цветные фотографии, Poco делает более цветные фотографии. Ну, так как машина-то все-таки черная, а тут, смотрите, все у нас стало таким розовым, засвеченным. Не черная, а темно-синяя, точнее. На Nothing она тоже не темно-синяя, но как-то все-таки поближе к оригинальному цвету. Еще одна дневная фотография. Очень уж холодная она стала на Poco. Асфальт такой цвета, другого немножко, более холодного цвета. При этом на Poco, наверное, деталей чуть побольше. Да, вот здесь прямо видно. На Nothing не хватает деталей, а на Poco нормально. Еще одна картина. Тут уже на Poco, честно говоря, деталей не очень. Это у нас двукратное увеличение, и фотография не очень хорошо получилась, а на Nothing в целом хорошо. Вот то один, то другой. Еще одна фотография. Очень что-то как-то все засвечено получилось. Слишком яркая. На Nothing более сдержанная фотография, но при этом более реальная. Многовато обработки все-таки на Poco, и из-за этого фотография немножко теряется, честно говоря. Вот, мне Nothing больше нравится. Теперь смотрим фронталочку. Да, на Nothing она получше. Деталей точно побольше. И на Poco я какой-то очень серенький. При этом на Nothing как будто бы немножко не хватает динамического диапазона. Слишком много контраста. С обработкой тут тоже, может быть, чуть-чуть переборщили. Ну, а тут Poco что-то совсем дал жару. Nothing тоже, конечно, не вау. Но на Poco прям совсем не хватает деталей. В общем, мне на Nothing больше нравится. Ну, в целом, друзья, что я вам могу сказать? Во-первых, если вам кажется, что я вас обманываю, навязываю какое-то свое мнение, вы пишите, что, Филипп, на 5.36 ты говоришь вот так, а на самом деле так. Это первое. Во-вторых, я вам все показываю. То есть, если я говорю одно, а вы видите другое, это не значит, что я вас обманываю. Просто я фотографию вижу так, а вы ее видите так. Вообще, каждый, в принципе, фотографию видит по-своему. Мне, что самое главное? Мне вообще без разницы, кто из смартфонов, из этих, делает фотографии лучше. Мне важно, чтобы вы увидели результат, и чтобы вы купили тот смартфон, который вам больше подходит. Я эти обзоры делаю не для себя, и мне без разницы, кто здесь победит. Я это делаю для вас, чтобы вы посмотрели. Поэтому, если вам не нравятся мои комментарии, просто отключайте звук и смотрите сами. Вот и все. В общем, надеюсь, что, как всегда, видео оказалось для вас полезным. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Телефончики можно приобретать в Цифрусе. Я внизу оставляю ссылочку, переходите, посмотрите. Там же будет ссылочка и на Аленин аккаунт. Welcome. На этом все. Большое спасибо. Меня зовут Фил, это Честный блог. Не болейте. Всем счастливо и пока.